Друзья, циркуляционный насос системы отопления начал довольно шумно работать. Это прям заметно. Часто причиной такого поведения является забитый фильтр. Мы его не очищали, наверное, месяца 2,5-3 точно. Сейчас проведем эту операцию. Обесточим насос, перекроем его контур, демонтируем фильтр, продуем, промоем, все соберем обратно, запустим систему и обезвоздушим ее в части насоса. Нам нужно будет открутить, вернее ослабить вот эту центральную гайку, стравить воздух. И думаю, что насос вернется к своим умеренным шумовым показателям. Так, давайте начнем. Прежде всего необходимо перекрыть вот этот участок, где расположен фильтр. И после этого как раз открутить его удерживающую гайку. Я ее ослабил. Давайте посмотрим, в этом ли причина. Ух ты! Да-да-да. Фильтр забит. Именно в этом была, я полагаю, причина того, что насос работал уже, как говорится, в напряге. Фильтр, в принципе, можно помыть под водой, можно продуть. Можно даже его замочить на какое-то время в керосине, если сильное загрязнение. Но я думаю, что с этим загрязнением мы справимся проточной горячей водой. Фильтр должен быть чистым и мыться хотя бы один раз в 2-3 месяца. Не реже. Ну а то и чаще. Если у вас есть на это время, обязательно делайте это чаще. Друзья, совсем другое дело. Фильтр абсолютно чистый. Будем устанавливать на место. Итак, друзья, фильтр установлен, гайку мы затянули. Теперь необходимо открыть контур, который мы перекрывали для очистки фильтра, и обезвоздушить насос. Это делать нужно обязательно. Ослабляем вот эту центральную гайку. Оттуда выходит воздух, ее не нужно полностью откручивать, да, достаточно просто стравить воздух и закрутить ее обратно снова. И с этого момента рассчитываю на то, что все будет работать корректно. Итак, ослабляем гаечку. Ага, легкое шипение. Ну, воздуха почти не было. Система его сама прогнала. Да, все в порядке. Закручиваем гайку обратно. Включаем насос, смотрим, как будет работать. Друзья, ну смотрите, совсем другое дело. Просто практически бесшумно. Давайте поближе. Совсем другое дело, да. Причина того, что он работал, скажем так, громко, шумно, была именно в забитом фильтре. Очищайте фильтра свои вовремя, и будет у вас все хорошо. Насосы будут работать корректно. Спасибо за внимание, друзья. Подписывайтесь на канал, там еще много-много интересного. До свидания.